Гремит, стучит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, кто это. Гремит, стучит, на пороге стоит. Гремит. Известие какое-то, прям сообщение. О чем? Слушайте, здесь кто-то прямо будет признаваться вам в любви. Либо о своих чувствах, либо напишет просто, захочет встретиться. Стучит. Рыцарь кубков. На пороге стоит. А здесь на пороге у нас король мечей. Бывший, возможно.